Мой сосед снизу второй месяц не может закончить ремонт. Каждое утро я просыпаюсь от звука перфоратора. Он долбит стены, чтобы перенести выключатели на 20 сантиметров. А я полгода назад поставил беспроводную систему от Hyde Pro. Помню, как он тогда смеялся. Опять ты со своими технологиями. А вчера пришел, просит помочь настроить такие же. Говорит, жена устроила скандал из-за вечной пыли и расходов на электриков. Теперь его ремонт закончится в 2 раза быстрее.